Многие люди скажут вам, что ездить на мотоцикле опасно, и они правы. Но сейчас опасно даже просто жить. Ежегодно в России происходило около 500 смертельных случаев с участием мотоциклистов. Звучит много, но вот несколько распространенных способов, которыми люди теряют жизнь, о которых мало кто говорит. Опаснее просто идти по улице. Ежегодно происходит более 2000 смертельных случаев с участием пешеходов. Допустим, вы хотите пойти в ресторан, а как же, можно просто остаться дома. Вы же не будете отказываться от похода в ресторан и оставаться дома, чтобы просто не рисковать выходить на улицу. Слушайте, дело не только в том, что мотоциклы на 100% безопасны. Дело в том, что ничего не бывает на 100% безопасным. Поэтому, если кто-то из ваших близких ездит на мотоцикле, не нагоняйте на него панику. Поддержите его, можете посоветовать ему приобрести более хорошее снаряжение, пройти обучение и отточить все навыки. Позвольте ему насладиться поездкой, потому что жизнь не так полна рисков.